Страны. И когда мы станем собственниками, мы будем контролировать каждого да, человека. У, у нас сейчас собственники страны, чиновники, все. которые Спасибо. платят у нас вы от лошада, которые от них есть и рассказывают эти басни Медицина должна быть бесплатной. И все, что должно быть бесплатно. Потому что парламенте есть. Садим на сядь. Сядь сами на велосипеде, сказать сами надо сами надо сказать сами надо сказать сами надо А можно надо сказать сами надо сказать сами Я хочу Я тоже живу в имеет имею равные я и он имеет равные А Зачем тогда вы за меня извиняетесь? Пожалуйста, я за твое выступление. Вы выступали Вы обговорение с митингом. То есть так, да. К сожалению, я не специалист. К сожалению, я учился в советской школе. К сожалению, у меня нет глубоких знаний. К сожалению, я не учусь. Но я практик. Но я практик. Я не учил вот в этом деле. И мне всегда, когда выходят, и выходят в общем с правильными словами, говорят, власть народу. И говорят, мы есть народ, вот тут, а вот тут уже неправда. Не мы народ, я один из народа. Как вместе объединиться, вот это непонятно. И дело не в том, чья это мысль. А дело в том, эта мысль хороша или плоха. Дело в том, эта мысль работает или не работает. Дело в том, за этой мыслью есть реальная ответственность, или это слова, жить хорошо, все бесплатно. То есть, уйду дальше. Мы строим либо... Конституцию халяв, халявщиков, всем все всегда, либо мы строим Конституцию тружеников. А Конституция Тружников называется, я лучше чем во Франции Конституцию Франции не читал. Я лучше не читал. Тут написана одна фраза, небольшая. Гражданам не может быть воспрещено заниматься каким угодно трудом, земледелием, промыслом, торговлей. Все. Для тружеников. А у нас халявщиков, хотя в нашей Конституции тоже написано. Кожен мое право на предпринимательскую деятельность, я как бы заборона на законах. Ну тут немножечко добавить. Ну да, действительно, можно. Но коррупция основана на том, что запрещают трудиться. Если вы понимаете, то основа коррупции это запрет на, трудиться, на трудиться. Это запрет самого себя кормить. И на этом запрете самого себя кормить и самого себя трудиться построена коррупция. Но только умными словами. Но только через халяву. Поэтому если говорить о всеобщем, а как найти эту консистенцию, как найти ту мысль, что мы трудимся, а не халяву, а не халявщик? Как найти, что мы нация, ну не нация, не знаю. На самом деле те, кто трудились, убили. Народ. Да, что мы народ не халявщиков все-таки, ну генетически где-то, а народ труда. Я не знаю, как это сделать. Я, я не, не знаю. Не знаю. Но, не по крайней... Но по крайней мере, э -э собственника может, собственник начинается с я. Собственник начинается я. Я собственник вот, и я это не украл. Докажи, либо скажи, у кого я украл. Вот с этого. Чиновник начинается, с ответственности. Я закончил свое, ну как Гейтман. Гейтмана на год выбирали, но через год его могли стратить. На год. Его или страчивали, или и дальше ему. Переимствовать. Ну, Переибираем. Вот. Ответственность. Пока нет ответственности, говорит. Говорить не о чем, а слова мы, вот нам каждому по 10 тысяч дай, я нет. слышал до, э, э, до слов бесплатная медицина, бесплатного не бывает, вот такими словами надо писать, за все платится, кроме да. нищих и убогих, нищих и убогих готовы пригреть, если ты нищий и убогий, ему ну, да нет не помирайся, а остальное надо. все, ну ну вот так, какие у вас предложения? знаю. Если я как предприниматель, я чего делаю, когда я не знаю. Я беру анонски. А кто уже знал? Я что, первый раз пишут. Нет, есть. Ага, вот те вот те вот те читали. Вот хорошо там пишет Исландия, да? Написали же люди. Вот давайте надо искать специалистов. Из ваших поездок вы хотя бы с одного должны искать специалисты. Или которые... А если специалист, то в чем? Я специалист. Думаю, думаю, хорошо, говорит, нам это подходит. А ты что пишешь? А я умею трудиться. А, ты... а я стихи умею пишать, а я, а я тот-то. -то специалистов. Спасибо. Спасибо. Браво, bravo, И ответ специалисту ответ. Да, я прошу, Давайте лучше вернемся к вопросу. Скажем, Александр, как это Сегодня у нас идет разговор о том, как мы будем, в принципе, э, принимать конституцию Правильно я понимаю? Это да, больше, больше вопрос не что писать, а, а, я я пони... я а как писать. Я так понимаю, что мы должны избрать 400 человек по этому документу, мы должны избрать четыре Вариант. человека. Вариант. Они должны шить не только принять, но и написать Конституцию. Правильно? Да. Правильно. Мы же прекрасно понимаем, как нам тут сказали, что должен быть специалист писать. Но не может писать, я не знаю, я не могу писать да. еще раз. Специалист, да, да. специалист должен быть конститу... конституционный специалист должен писать. То есть, по существу, может быть, стоит тогда, чтобы не, не, не только, ну как сказать, чтобы были написаны несколько вариантов, да, потом они как-то составили в один. Потом один опять пошел на контроль, опять пошел на контроль кому-то. Мы должны опять же понимать, кому он дальше пойдет. Он пойдет в Конституционный суд, тот, который уже был избран, ну, то есть специалисты, И которые... Его... Нет, специалисты, которые вы проверяют. Потому что мы же можем написать, то есть эти 400 человек можем написать, взять две статьи из французской да, конституции, четыре статьи из американской, ну то, что кому понравилось, правильно? Предприниматели там, вы не представляете, что напишут предприниматели. Что напишут чиновники тоже, что напишут там представители громады. Вернее, за то, чтобы вот так вот все принималось в общем собрании 50 миллионов населения Украины. Вы просто не представляете, что они напишут. И как это все потом в единую кучу соединить. Это очень большой вопрос. Ведь был, был такой опыт же у нас в Исландии, да? Не знаем, чем он, конечно, закончился, когда писали... Сейчас, сейчас расскажу. Но я же поэтому прошу, чтобы вы рассказали. Я так немножко так помню, а люди, чтобы понимали, опыт, опыт написания всей страной конституции. Чем отличается опыт написания всей страны именно от вашего? И сможем ли мы, а, первое, провести закон о референдуме, да, в котором, второй момент, каким законом будут регулироваться, что именно эти 400 человек будут избираться? Ну, то есть, ну, нужно должно быть как-то договоренность. Мы же не можем создавать ДНР и ЛНР, то, о чем нам припарвали. Что такое ДНР и ЛНР? Они сами же сказали, 11 числа будет вот какой-то референдум. Все. Здесь мы говорим, у нас есть на двух страничках текст, что у нас есть 400 человек, то есть оно откуда-то должно выйти, то есть какой законодательный акт будет готовиться или еще что-то кто будет вносить эту законодательную инициативу ну много вопросов хорошо вы вы ответ. вы, это. вы не понимаете это. я вам потом все, по сейчас спасибо. за <говорит> Геннадий да, я спорю сомневаться в что вы сказали знаете, одна из единственных конституций, с чьими более 200 лет в і и написали так называемому участнику филадельфийского конвента, позвонили в город Филадельфия. И от, когда...